защищает от попадания резину. Я защиты сделать не могу, прикольно диски. это важно, баррикады, и жиры диаметром Конечно, в он был одним из основного, основного оружия, наверное, которое использовалось. Он конкретно этим КАМАЗом э, бралась одна из баррикад, он под, подходил к ней вплотную, и даже после второго, второй попытки он даже заехал задними колесами на, на баррикад. Вы принимали же участие да, Да, я принимал участие, я находился непосредственно здесь, я помогал пулеметчику так как самому хотелось посмотреть, как оно и что оно и испытать творение. Я могу сказать реакцию тех, кого поймали. Они сказали, что до момента работы утеса они еще что-то пытались воевать. После того, как начал работать утес, они передумали и начали просто уже прятаться. Потому что эта штука без стены просекает смысла спрятаться за стеной от него просто нет. Вера и веса, конечно, больше Хорошая штука, Возникает часто вопрос, почему мы используем как будто бы вражескую технику. Ну, то есть автомобиль КАМАЗ для передвижения своей живой силы я считаю, что имеем полное моральное право ибо само автопредприятие строилось на деньги наших родителей во времена Советского Союза да и эти КАМАЗы создавались руками наших братьев, славян большое им спасибо за это что они создают такую прекрасную технику с которой мы можем воевать с нашим общим врагом ибо наш общий враг это московский режим что не происходит в жизни, наверное, должно пройти. Такой момент истины. Как-то клип. Так, ну вас тут немножко видно, да? Крестный сын Януковича, друг Януковича, сына...